Точнее, спасибо. Я обещала два доклада, один на украинском, второй на русском. Дам бы ничьих прав не усилить. <клес> Работа отлично. Значит, у меня тема такая, входящий маркетинг ВС, классическая SEO. Сегодня много говорили и про SEO, и, в принципе, про стратегию маркетинга как такового. Что же лучше, что же, в принципе, происходит на рынке, о чем вообще задумываться на будущее, я сейчас немножко про это расскажу. Как меняется маркетинг в этом году, да? на что смотреть нужно будет в следующем году и какие действия необходимо будет предпринимать, об этом мой доклад. Хочу задать вопрос аудитории, такой, с подковыркой. Сколько вы каналов используете Маркетинга в своем бизнесе. Онлайн. 7. 7. 7. Еще. Десять. Три канала. 10. Классно. Сколько? 10, 10, Десятка полтора. Десятка угу. полтора. Еще. Все. Хорошо. А, мы недавно проводили опыт, но поскольку мы компания комплексного решения то, естественно, у нас должно быть много разных вариантов, которые мы можем предложить клиенту для того, чтобы его бизнес, там, скажем, не становился все успешнее и успешнее. На сегодняшний день мы посчитали реальные каналы, которые есть сейчас доступные в сети, и которыми, в принципе, можно успешно пользоваться. Их 41. Их 41 и, как сказал один из наших конкурсов, с которыми мы там время от времени встречаемся, он говорит, что на сегодняшний день в Украине, он тоже занимается продажами, э существует 150-300 реальных каналов, с помощью которых можно привести вашего потенциального клиента на ваш сайт и, в принципе, к вашему продукту. И он говорит следующую вещь, что если ваших каналов мало, то вопрос не стоит, там будет ваш бизнес успешен завтра или послезавтра, вопрос другом, когда вы умрете, да? либо это через неделю, либо просто это через год, ну просто расстояние вопрос. Поэтому мы сейчас поговорим, поговорим про каналы, про вещи, которые приближают к ним и так далее. Все изменилось на самом деле не вчера и не сегодня, многие говорят, да, вот сегодня там еще три года назад похоронили SEO, никто в это не верил. Сейчас эти отголоски уже приходят, да? Многие студии отказываются от классического SEO по позициям, ничего не могут сделать, в только вылезти невозможно. Ну, там много всяких штук необходимо делать, и все акцентируют внимание на том, что да, реально э тяжело, да? Тяжело, и вот сегодня Сережа приводил э -э, хороший пример о том, что а если смысл, да, он показывал скрин, если раньше многие стремились в топ-1, топ-3, топ-5, ну были да, такие продвижения, там, можно в топ-5 залезть, можно в топ-3, а, то на сегодняшний день уже вопрос тут не стоит. Да, там, многие конверсии совершаются из очень низкочастотных запросов, и не с первой, и второй позиции, а где-то там с пятой и так далее. А, что же такое входящий маркетинг? Входящий маркетинг это вещи, которые, скажем так, бьют не в лоб. Да, клиента, который вам необходим, а, огибают его, да, окружают его каким-то таким ореолом а, вашей услуги, не навязываются ему и позволяют в тот момент, когда у него возникает потребность определенная, а, просто засветиться еще раз, да, и отдать ему ваш продукт, вашу услугу и да. так далее. Вот так, сюда. В чем же суть и разница, да, отличие от классического SEO, которое есть по позициям у нас, да, которое раньше продавали, сейчас, я надеюсь, с успехом не будут продавать, потому что это утопия. Входящий маркетинг позволяет нам, первое, это увеличить количество лояльной аудитории. Не просто, когда человек к вам приходит на сайт, потому что он там вас начал вытащить на какой-то позиции, он не понимает, вы классный или нет, какая у вас там, ну, насколько хороший этот сайт, какие-то субъективные вещи оценивает, а, ну, как бы и покупает, потому что он покупает, почему покупает, не ясно. А, он становится максимально лояльным к вашему продукту, к вашей услуге, и вероятность повторной покупки с таким клиентом возрастает в разы. Ориентация на трафик. Понятное дело, что используя большое количество каналов маркетинга, вы позволяете, когда у вас заканчивается первый канал, тоже поисковое продвижение, вы позволяете расширить свою аудиторию благодаря каким-то другим каналам. И этот процесс может быть бесконечным. Следующее это ориентация на продажи. Мне иногда бывает очень сложно рассказать даже своим клиентам что, что же вы хотите в итоге? Позицию в топе или ну, продать свой продукт? Некоторые клиенты мне говорят, мне все равно, я приду в баню, мне надо набрать мой на поисковый запрос, и мои братки разве увидят, что там все походит. Ну, такое тоже бывает, это такая имиджевая тема. Она yeah. распространена в каких-то сферах, я думаю, без этого никуда. Но суть любого бизнеса – это продать. Да? Оказать решить задачу своего клиента и в виде решения предоставить ему конкретную услугу или конкретный товар. А, следующий момент, это тоже, как о чем я говорила, ориентация на потребности клиента. То есть человек, скажем так, покупатель, который приходит на ваш сайт, он начнет с другого. Есть хорошее выражение, люди любят покупать. Да, но люди не любят, когда им продают. я думаю, вы это замечали. Когда заходите в супермаркет, начинает вам приставать девочка, которая продает телефон, вы себе а стоите в облаках, летаете там, ну я как блондинка, выбираю цвет этого телефона, потому что я вообще о чем-то другом думаю, стою на, и витрину смотрю. Анда начинает тебе рассказывать что-то, ты понимаешь, что нет, нет, -не, сегодня ты не купишь, надо разворачиваться и отсюда. Люди любят покупать, и это нужно знать, постоянно навязываю и продаю. И еще одна вещь это устойчивость к алгоритмам. То, о чем нужно в принципе забыть, на что невозможно ориентироваться, да, но вы не знаете, что за там предложит вам Google. Но сегодня Сережа рассказывал про э, калибри. Я не заостряла это внимание, что там происходит, потому что на самом деле, что если у вас есть большое количество каналов, с помощью которых вы успешно работаете, то калибри вам позволит просто улучшить ваш сайт немного, и вы не пострадаете, да? То есть если у вас там просили позиции, иногда мне клиент говорит, боже мой, мы две недели не работали, у нас просили позиции. Ну, у нас вообще не было ни заказов, ничего. А вы, как владельцы бизнеса, естественно, не можете допустить того, чтобы бизнес простаивал из-за того, что у вас просили позиции, из-за того, что появились там калибри, малибри и всякие остальные штуки канал входящего маркетинга. Я сюда выписала группы. Раз, два, три, четыре, пять штук. То, что я сказала, 41, да, их есть. Если кому-то это будет интересно, это долго рассказывать. Я еще буду тут недолго. И, в принципе, я доступна сюда в сети и могу все это объяснить, рассказать. Есть основные группы. Естественно, это поисковая оптимизация. Без нее никуда не денешься. Но это не та поисковая оптимизация, которая лезет в топ, топтаться по всем и лишь бы туда добраться. Это контентная реклама, как рассказывала Ира только что. Это тоже одно из хороших методов. Иногда мне клиент говорит, я не могу тоже, да, ждать там 6 месяцев, пока вы там разберетесь с контент-маркетингом, разберетесь там с какими-то вещами. У меня сейчас, у меня стоит бизнес, у меня там на складе лежат, ну, лежат продукция, она там застаивается. Естественно, это решение. А, Контент-маркетинг. Сюда входит достаточно большое количество вещей. А, это и блоги, белые книги, я сегодня наверху про них рассказывала, вебинары, различные вещи. Ну вот, СММ я тоже туда отнесла, наверное, нужно было вынести его в отдельную тему, потому что там тоже очень много каналов, с помощью которых можно привлечь в целевую аудиторию. И таргетированные рассылки, в принципе, email-маркетинг. А, тоже не буду на них внимания заострять, я думаю, сегодня кто-то расскажет, как это делать. И, в принципе, я рассказывала там, в третьем этаже про вот, генерацию лидов, кого куда вести. Не буду задерживать. И вот результат, да? официальная статистика о том, что компании, которые используют входящий маркетинг, могут делать процесс генерации видов гораздо более эффективным, чем генерация вида с помощью какого-то конкретного канала, на который вы не можете повлиять. Это общая статистика, я уточню, не могу точно сказать сейчас. Помню, чего. А. С чего же стоит начать тем, кто сейчас переходим в обходящий маркетинг. Кстати, еще два года назад я вот этот маркетинг, слово это увидела в зарубежных изданиях. Если честно, сложно поняла, потому что на тот момент еще работали какие-то вещи стандартные в Украине. И ну, казалось, в принципе, зачем это надо. На сегодняшний день это надо. И вещи, с помощью которых можно это реализовать, следующие. Ну, первое, сегодня говорили очень много про планирование. Конкретные действия планирования это ну, цели, задачи ясно, только они размыты, да, там хочу. Иногда мне клиент говорит, я хочу продавать больше больше кого, ну больше Розетки это один показатель, да, а больше меня это другой показатель, а больше кого-то Васи Пупкина третий показатель, да. Естественно, это должно быть что-то конкретное, что-то измеримое в цифрах, когда мы сможем там через пару месяцев померить и сказать, что, о, да, мы продаем больше, или нет, мы не продаем больше, «Ну, давайте делать что-то другое. А, понимание кто наш клиент и где он ищет нашу информацию. Естественно, тут момент усложняется тем, что раз, ну, раньше, если мы, допустим, продавали из контекста только из SEO, то мысли были такие, человек конкретно ищет уже это, и вот мы это ему даем. Естественно, когда мы пытаемся продавать или пытаемся увлекать через другие каналы, наш потен потенциальный клиент начинает формировать запрос совершенно по-другому он не ищет конкретный продукт, например, если это социальные сети, да? Он может просто искать полезную информацию или развлечение. И тут мы такие вот появляемся. А ага. Определяем критерии, по которым будем измерять эффективность. Ну, понятное дело, для каждого из нас критерии понятны. Деньги, да? продажи, том, что мы получили, но есть еще такие критерии, как вовлеченная аудитория, да? такие критерии, как лояльность этой аудитории. Сегодня мы в самом начале рассказывали про отзывы, это про отзывы, про то, как их там померить, как работать с негативом. Это тоже фактор, с помощью которого можно мерить, пользователи вашим продуктом, кто-то ли заинтересован в вашем магазине, и вообще эти люди, да, где они есть. А эффективные посадочные страницы. А, тут тоже еще один вопрос. А если раньше для там, SEO и для контекста у тебя должна была быть конкретная посадочная страница, какие-то там вещи выполнялись на ней и все, то сейчас люди приходят из разных источников, да, могли поделиться ссылкой, могут вас там, через социальные сети найти, могут каким-то образом подписаться на email-рассылку. Естественно, страница, на которую он будет приходить, она должна быть оптимизирована под него, да, она должна быть... Правильно под конкретный вопрос того пользователя и под конкретные его задачи. По поводу страниц я тоже более подробно говорила на третьем этаже. Там будет доклад, будет доступна презентация, потому что на сайте на конференции ее можно будет скачать посмотреть. Качественный контент. По поводу контента хочу рассказать стратегию, по которой мы сейчас работаем. Поскольку мы являемся компанией, которая делает комплексные решения, и в первую очередь это разработка либо нового сайта для клиента, либо переделка уже старого сайта, то на сегодняшний день мы основываем архитектуру сайта и, в принципе, построение сайта как такового на принципах поиска потенциальных клиентов конкретной тематики. Сегодня немножечко упоминали про это. Что мы делаем? мы выявляем все ключевые запросы, которые могли на протяжении конкретного времени вводить ваши потенциальные клиенты а, где угодно, по сути, да? ну, естественно поисковые выдачи чаще всего, но и в принципе где угодно. Собираем мы их с помощью подсказок, но ну, это не только те ключи, которые предлагает с а, Key Collector, по-моему, называется, да, который подбирает ключи. А, это и поисковые подсказки, и вещи, которые да, очевидным образом невозможно выделить, эти ключи разбиваются на категории, на коммерческие и некоммерческие, то есть коммерческие, которые идут, они идут для создания дальнейшей архитектуры сайта, то есть э, разбиваются на категории, да, как должна формироваться категория, как должен формироваться э, товар, продукт и так далее. И некоммерческий запрос, я их еще называю статейные это то, что можно будет использовать в дальнейшем для того, чтобы работать с потенциальной аудиторией, которая еще не готова купить продукт, но она интересуется о том, как, так, как водить машину. Да? Это интересный вопрос. Или, например, как ухаживать за... О, кстати, недавно подбирали тему классную. А, клининговые услуги. К клининговым услугам, естественно, относятся там, ежедневная уборка, запросы, там, клининговые услуги Киев, Харьков и так далее. Но к ним же также относятся запросы, как ухаживать за ковролином. Это, естественно, не коммерческий запрос, но люди, которые этим интересуются, они могут быть потенциальной аудиторией для конкретного сайта. Такие же запросы могут быть, там, как ухаживать за линолеумом, как там, мыть окна, стекла, какие средства использовать и так далее. Это понятно? Такие заоблачные вещи, которые я рассказываю. Окей, отлично. А это что касается контента. То есть, по идее, если вам рассказывать, пишите классно, пишите, чтобы люди понимали, пишите так, чтобы там, это было приятно читать, там, мотивационные штуки. Подготовьте все для того, чтобы этот контент качественно вписывался в ваш проект, да? чтобы людям было интересно. Не пишите о чуши, там, не пишите то, о чем даже вам не интересно. Пишите для того, чтобы определить, естественно, что интересно в вашей целевой аудитории, нужно какое-то время там, активно прорабатывать блог, активно прорабатывать статейную часть чтобы понимать, там, что ощущает аудиторию. Для того, чтобы если нет там, опыта какого-то и так далее, то э, достаточно собрать вот эти вот подсказки, да, достаточно собрать вот эту семантику некоммерческую, в том числе которой можно будет формировать дальнейшую вот, статейную базу для сайта. Э, ну, не позволяйте вещам, которые не ваши вашей власти, делать то, что в ваших силах, это тоже касается э, поисковиков потому что в ваших силах сделать очень много. То, что поисковики, скажем так, нас ограничивают в каких-то вещах, ну, они делают лучше, они всегда делают лучше, они стараются нам принести большую пользу. Но если они чем-то нас ограничивают, значит, для дальнейшего работы у нас открываются другие совершенно новые, более качественные каналы. Постоянство. Тут вопрос обстоит так. Есть, я думаю, что в любой компании есть клиенты, которые пробуют сначала две недели контекст, потом три недели пытаются вести блог, потом, значит, у них там баннерка давай запускаем еще там месяц. И потом говорит, что не-не-не, не работает, онлайн вообще не работает, сайт висит. Ну типа зачем? У нас продажи нормальные там в магазине в обычном. Постоянство нам говорит о том, что если начинаете что-то пробовать, то не прекращайте это делать какое-то длительное, постоянное время. Приведу пример. Мы на Джокере запустили блог, наверное, три года назад. Прежде чем он начал каким-то образом конвертироваться да, и приносить свои результаты по узнаваемости бренда там, и по узнаваемости, в принципе, ну, и по нахождению наших потенциальных клиентов прошло полтора года. Это не маленький срок для бизнеса, по сути, да, то есть нам надо было чем-то полтора года, по идее, заниматься. Но это принесло свой большой результат. Поэтому не бросайте, а, ведите эти вещи постоянно. Сегодня там я пишу блог, через неделю не пишу блог, это не годится. И подключение дополнительных каналов. Вот те каналы, 41, то, что я говорила, Естественно, никому не под силу подключить все 41 канал и получить из этого какой-то результат. Как мы это делаем? Берется один-два канала, которые являются, допустим, там, наиболее конверсионными, либо наиболее дающими потенциальный эффект сразу. Да? И пока мы из них не выжмем все, мы не переходим к следующему каналу. То есть пока мы не получаем качественный результат пока из этой сферы, да. Из этой области зоны все не выжили, переключения не происходят. И анализы внедрения. По поводу анализа и внедрения мы очень часто делаем какие-то вещи, пробуем что-то, и нам не хватает до 15 минут сесть и проанализировать то, что мы делаем. Поэтому я вас призываю к тому, чтобы все действия, которые производятся, в принципе, для того, чтобы оценить их там качества какие-то положительные или отрицательные стороны для вашего бизнеса достаточно 15 минут в день или там в общей сложности 2 часа в неделю для того, чтобы в какой-то момент остановиться и подумать, что ли мы делаем, куда да, ли мы идем, правильно ли мы тратим наши деньги и приносит ли нам это результат. И с чего начать? А, ну понятное дело определить цели, то что я в самом начале говорила, да выявить преимущества, те, которые можете предложить клиенту, каналы, с помощью которых вы можете максимальное количество потенциальных клиентов привлечь, да, привлекать каналы дополнительные. О, я сегодня, кстати, хотела рассказать про теорию платформ. Есть такая очень старая теория платформ, кто-то знает. В общем, теория платформ — это когда вы... Ну, есть там платформа социальных сетей, да, там платформа, благосфера, еще чего-то. Вот по этой теории достаточно большое количество. Пока вы не определите для себя действенные платформы, да, пока вы их не выявите, то входящий маркетинг для вас будет закрытой темой. И ну, ничего не получится. Да, будет хаотическое движение в никуда. Поэтому я призываю выбрать эти платформы для себя и работать в рамках них. И найти команду, которая поможет вам реализовать все ваше задуманное, по той простой причине, что понятно, что один человек не может себе включать да, анализ всех каналов, которые могут быть в сети, и там, быть экспертом нереальным там, во всех этих темах. Поэтому у вас должны быть помощники, которые смогут вас ориентировать. Ну и время ничего не меняет, мы меняем все. Я желаю вам удачи. Спасибо. Uh -huh. У меня есть два вопроса к вам. Первый все-таки, как продавать inbound маркетинг клиентам, потому что все там есть четкая метрика позиции, да, есть что обещать клиенту. А как продать, тем более как активно продать inbound маркетинг? Спасибо за вопрос. Я расскажу на примере, как делаем это мы. Uh -huh. такой ответ? Конечно. Отлично. Поскольку... Входящий маркетинг это цепочка определенная, да, то есть это канал за каналом, который наращивается. Естественно, клиент, который попадает в любую студию, ну, в принципе, нашу, он заходит на какую-то конкретную услугу. И в дальнейшем, и нет такого бизнеса, я не знаю такого бизнеса, который бы, к которому бы я не приходила, да, из моих клиентов, и которые бы мне не говорили, о, у нас все классно, давай еще. Да? Жди еще нам надо больше, нам надо больше прибыли, нам, нам надо больше всего. И в этом случае входящий маркетинг позволяет вот это больше наращивать. И естественно, когда вы вы не продаете входящий маркетинг как там на входящий маркетинг там, n денег, нет, вы продаете его как цепочку последовательных вещей, которые когда клиент требует роста бизнеса, вы как исполнитель не можете не дать ему это роста. Еще э, спасибо за ответ. Еще такой вопрос э, про качественный контент. Э, допустим, к вам пришел, вот сегодня уже говорили, э, бизнес, который продает башенные экраны. Где вы возьмете качественный контент? У вас же нет в штате человека, который в этом разбирается. Башенные экраны? Ну или в чем? В дрелях, перфораторах, я не знаю. В чем-то таком, что очень узкое такое товар какой-то, я не знаю, в котором мало кто разбирается. Как, как, создать этот качественный контент? Mm -hmm. а, дело в том, что в каждой тематике, понятное дело, мы не можем разбираться лучше, чем наш клиент. Клиент всегда знает больше. А, он живет с этим товаром каждый день. А, одними, ну, тут задача, наверное, по-другому стоит. Где находится целевая аудитория, которых интересуют эти экраны? Mm -hmm. И тогда уже под те каналы, на которых находится эта аудитория, необходимо пристраивать вот тот контент. Потому что контент может быть различный, да? Контент может быть и маленький отзыв, это контент, да? Или, допустим, есть у нас компании, у которых соответствие ГОСТу, это очень сильный контент, когда ты пишешь, да, что наша продукция соответствует там ГОСТу, та-та-та, а вот, там аптечный бизнес, все это решает. Вот это качественный контент для них. Все зависит от поставленной задачи. Я понял, спасибо. Еще небольшой вопрос. Когда можно будет на блоге Джокер прочитать про 41 канал продвижения? Или 150, сколько их там насчитали? Я поговорю с Девяткиной, которая пишет в основном блог наш. Узнаю. И если вы оставите свой контакт, я вам четко отпишусь дату. Спасибо большое. Пожалуйста.